получается 80, а метр 40. Ребят, ну вот посмотрите по коньку. А там перепад сколько? Да. Метра 4. Да. Привет. Всем привет. Здорово. Доброе утро, народ. Ну или добрый день. С вами Трубачи Сталис и команда. И дед, и парни, и еще оператор у нас тоже. Так, парни, сегодня у нас, значит, обследование камина, потому что у заказчика Камин. он не работает, как в принципе. Чугунная вставка, труба кирпичная над кровлей. Подъехали, вот сейчас смотрим. Уже по трубе нам, в принципе, понятно больше, чем половина. Вот. Сейчас зайдем, посмотрим еще что-то. Возможно, что-то даже померяем. И потом я напишу заключение заказчику, что с этим совсем делать. Поехали.